А ну хвилинку, повертайте. О. А ну ще. И зафиксировать ее. Раз, вдохнуть. Оп, фиксируется. Закончены работы по камину. У нас камин, выложенный из екатерининского кирпича. Сейчас вот первая растопка, проверяем, как горит. Горит великолепно, все отлично. В данном случае у нас сейчас идет дымооборот через грубу. Вот видна задвижка, сейчас задвижка в положении, перекрыт дымоход, и тепло пошло по каналам. По каналам грубы. Рядом дровник выложен. Будем наслаждаться огнем, греться. Так, у нас в нише вставлен герб. Также у нас еще одна вставочка есть. И также год строительства камина.